Всем привет, девчонки! У кого есть желание, присылайте фото своих готовых работ, выполненные по моим мастер-классам. Я буду создавать вот такие видео-шортс для YouTube. Ссылки на социальные сети есть под каждым видео. Также огромную благодарность хочу выразить всем тем, кто присылает донаты на развитие моего канала. Это добровольные и безвозмездные пожертвования. Сейчас, во времена отсутствия монетизации, меня это очень сильно вдохновляет. Все эти сердечки адресованы вам. Спасибо вам большое. Ну а мы приступаем к видео. Всем привет, девчонки! Небольшое объявление. Сейчас YouTube стал очень плохо работать во многих регионах. Возможно, со временем он станет работать еще хуже. Поэтому, чтобы вам было удобно смотреть мои видео, я по-прежнему буду загружать их на YouTube. И также буду пробовать загружать на Telegram и в ВКонтакте. Я пока что этого не делала, не пробовала, каким образом это будет происходить. Поэтому обязательно подпишитесь, чтобы не потеряться на Telegram и в ВКонтакте. Здесь ссылки я оставлю. И также в описании под видео есть ссылки на все мои социальные страницы. Также, возможно, кто-то не знал, в Телеграме я всегда выкладываю анонсы по вторникам. Там я пишу точный расход пряжи, где я ее покупала, номер крючка и так далее. Обязательно подпишитесь на него, потому что там мне будет удобнее сообщать вам какие-то новости, например, новости о том, куда я смогла закрутить в итоге тот или иной ролик. Но мы сегодня с вами свяжем вот такую классную легкую летнюю рубашечку. Я увидела это фото на Пинтересте, скорее всего, она и вам попадалась тоже. Очень захотелось мне ее повторить. Я вязала по фотографии, то есть опиралась на внешний вид рубашечки. А что мы видим на фотографии? Здесь она состоит, рубашка, из полос столбиков с одним накидом и какая-то сеточка. А вот эту схему сеточки я нашла также в Пинтересте. Очень похожа на ту, которая на фотографии, поэтому будем применять именно ее. Что касается пряжи, здесь очень важно подобрать правильный тип пряжи, для того, чтобы рубашечка выглядела вот как на анонсе, да, вот такая легкая, струящаяся. Потому что если вы возьмете чуть толще нить, будете вязать чуть плотнее, у вас уже не будет такого легкого струящегося эффекта. Это у нас Artland, серия Эвкалипт, в 50 граммах 200 метров, состав 70% эвкалиптовое волокно, 30% лен, точный расход по каждому цвету, номера цветов и где я взяла эту пряжу, я напишу, как обычно, в описании под видео. Эта пряжа очень мягкая, очень нежная, приятная к телу, с таким эффектом холодка, я даже заметила. На лето прям идеальный вариант. Я вязала крючком 3,5, это самый оптимальный номер крючка для моей рубашки, вот чтобы получился вот такой классный эффект, да, воздушный, летящий, струящийся. Я провязала небольшой образец крючком номер 3, мне он показался слишком плотноватый узор, и провязала крючком номер 4, он мне показался слишком расслабленный, большеват этот крючок для такой тонкой пряжи, поэтому именно мне подошел крючок 3,5. Вы можете попробовать также связать несколько образцов и заметите, что один образец очень сильно отличается от другого. Еще чем хороша эта модель рубашки, я придумала такой способ, что мы исключим шовчики на плечах, то есть у нас будет сшивание происходить только лишь по вот этим частям, от рукава и боковые шовчики. Все, в принципе, больше мы нигде швы задействовать не будем. Еще не могу не сказать, какое классное платье-рубашка или платье-халат, да, как они называются, получится, если связать его длинным, там, ниже колена, либо до колена, сделать поясочек, вообще потрясающее платье летнее получится. Под него можно поддевать какой-нибудь комбинезон, либо велосипедки с топиком, либо какое-нибудь платье на тонких лямках, поэтому обязательно попробуйте, если вы захотите такой вариант. Начинаем вязание рубашки. У нас должна получиться вот такая деталь. Как я сказала ранее, я не хочу, чтобы у меня вот здесь на плечиках были швы, поэтому она у нас будет вот такая как бы единая. То есть смотрите, когда вот мы сложим вот таким образом, вот это у нас будут передние полочки, вот это наша спинка. А вот этот отрезок – это то, что мы оставляем обычно в кардиганах, когда вот у нас по типу кардигана или рубашки, да, чтобы у нас вот здесь было хорошее облегание шеи, потому что если мы будем делать без вот этого расстояния, вот эти вот передние полочки будут вот так топорщиться, когда будут огибать шею, будет это некрасиво. Смотрите, я примерно обозначила, что вот эти черточки – это у меня столбики с одним накидом, вот это у меня моя сеточка. Вот смотрите, столбики с накидом, сеточка. Смотрите, начинаем вязание рубашки вот отсюда, с этого места, то есть набираем воздушную цепочку, вяжем сначала сколько-то рядов, сколько вам хочется, просто столбиками с одним накидом. Вот я их связала. Далее будем чередовать просто сеточку, опять плотные ряды, сетка, плотные ряды. Количество рядов столбиков с одним накидом вот в этих полосах смотрите сами, какие вам больше нравятся. Возможно, вы захотите поуже их сделать, наоборот, пошире. Как вам больше понравится, это вообще ни на что не влияет. У меня эти полосы состоят из 4 рядов столбиков с одним накидом. Но смотрите, что хочу сделать я и как сделала. В самом начале я провяжу всего лишь 2 ряда столбиков
столбиков с одним накидом. Потом вяжу, как обычно, ряд сеточкой, 4 ряда столбиков с одним накидом, сетка и так далее. И в самом конце я сделаю только лишь 2 ряда столбиков с одним накидом. То есть, смотрите, вот мое начало как бы и конец. Когда мы будем сшивать вот здесь по боковому шовчику, у меня будет в итоге как бы полоса, которую я делала во всей рубашке. Потому что если я сейчас начну с 4 рядов столбиков с одним накидом, закончу, то когда вот мы будем сшивать, здесь будет очень широкая полоса. А если мы сделаем вот как я сделала я, будет очень красиво, и вот эта полоса не будет выбиваться из общего вида. Для воздушной цепочки на моей рубашке я набираю 221 воздушную петлю. Как понять, какое количество воздушных петель на свою рубашку нужно набрать именно вам? Вы, в принципе, можете отталкиваться примерно от моего вязания. То есть, смотрите, я сейчас привяжу вот этот первый прямоугольничек, его я измерю по сантиметрам и примерно понимаете, сколько вам нужно поменьше, либо побольше набирать на свою рубашку. Либо второй вариант, чуть-чуть подольше, вы вяжете вот такой небольшой образец. Ну, конечно же, чем больше образец, тем лучше. То есть, примерно провяжите 10-15 сантиметров, провяжите 2 ряда столбиков с одним накидом. Этого будет достаточно, даже сетку не надо вязать. И примерно отложите вот эти отрезки на такую длину рубашки, которую вы хотите. То есть вот вы связали 10-сантиметровый образец и отложите, вот, например, вы хотите, чтобы здесь у вас от низа переда до низа спинки был, к примеру, метр, да, грубо говоря. И вот отложите вот эти 10-сантиметровые отрезки, которые вы только что связали на образец, и посчитайте, какое общее количество отрезков у вас поместилось вот в эту вашу длину рубашки, и посчитайте, какое количество петель вам нужно набирать. Делаем закрепительную петлю и набираем воздушную цепочку. Набрала воздушную цепочку из 221 воздушной петли. Сейчас я прижимаю пальчиком вот самую последнюю петельку и делаю 2 воздушные петли. Это подъем на следующий ряд, потому что мы будем вязать сейчас ряды столбиков с одним накидом. Раз, два, 2 воздушные петли, делаем накид и будем провязывать за задние перемычки, как обычно. Вот смотрите, в петельку, которую мы держали, только за ее заднюю перемычку. Продеваем крючок и провязываем столбик с одним накидом через 2 петли, через 2 петли. Вот эту первую петельку обязательно отмечаем, чтобы не потерять ее в следующем ряду. Так, далее делаем опять накид, а следующая перемычка. От следующей петельки провязываем столбик с накидом через 2 петли, через 2 петли, накид, следующая перемычка. И так провязываем до конца ряда. Подошли к концу воздушной цепочки, вот провязываем в самую последнюю перемычку, последний столбик с накидом. Далее делаем опять 2 воздушные петли, поднимаемся на следующий ряд, разворачиваем всегда в одну и ту же сторону, либо вот так на себя, либо вот так от себя, чтобы у нас здесь были красивые края, что с одной, что с другой стороны. И провязываем следующий ряд также столбиков с одним накидом. Делаем накид и провязываем в 3-ю петлю от крючка. Вот она, 1-я, 2-я и 3-я. Столбик также с одним накидом. Через 2 петли, через 2 петли. Первую петлю обязательно отмечаем. Все. И сейчас просто в каждую петельку по столбику с одним накидом провязываем очередной ряд. Подошли к началу ряда, в самую последнюю петлю, отмеченную маркером, провязываем последний столбик с накидом. Через 2 петли, через 2 петли. Опять делаем 2 петли подъема, разворачиваемся. С 3-й петельки от крючка, 1-я, 2-я, 3-я, вот она в самом уголочке. Опять провязываем столбик с накидом. Первые петли обязательно отмечаем. Все, и таким образом провязываем нужное количество рядов, в зависимости от того, какой вы ширины хотите, чтобы у вас были вот эти полосы. Напомню, я с самого начала провязала в количестве 2 рядов столбиков с одним накидом. А все остальные полосы со столбиками с одним накидом в моей рубашке по 4 ряда. Итак, вот она моя полоса из 2 рядов столбиков с одним накидом, то есть вот она в самом начале. Она у меня составляет вот от самого начала и до самого конца 110 сантиметров. И когда опять подошли к концу ряда, в петельку, в самую последнюю, отмеченную маркером, провязываем последний столбик с одним накидом и уже делаем смену нити. Сейчас уже будем провязывать ряды сеточкой. Провязываем только через 2 петли и через 2 петли на крючке продеваем новый цвет нити. Вот этот зелененький можно отрезать. Закрепляем на узелок белую и зеленую нить. Не обращайте внимания, что у меня здесь провязано 4 ряда столбиков с одним накидом. Это я уже вам показываю на примере в конце рубашки. То есть вот, к примеру, вот эти наши 2 ряда, да, столбиков с одним накидом, которые вот у нас в самом начале. Все, и начинаем сеточку. Делаем 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разворачиваемся.
И провязываем столбик с 2 накидами вот в эту же первую петельку, откуда мы сейчас и вылезли. Делаем 2 накида, продеваем крючок вот прям в самую вот эту первую петельку другого цвета. Продеваем через 2 петли, через 2 петли, через 2 петли. Вот такая как бы галочка получилась. Далее 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И продеваем крючок в 5-ю свободную петельку. Вот смотрите, 1, 2, 3, 4 в 5-ю за обе стеночки. Столбик без накида. Опять 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Провязываем галочку из 2 столбиков с 2 накидами. 2 накида. В 5-ю петельку свободную провязываем его. 1, 2, 3, 4, 5-я петля. Через 2 петли, через 2, через 2. Делаем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И этот же столбик с 2 накидами в эту же петельку. 2 накида. В эту же петлю продеваем крючок. Через 2 петли, через 2, через 2. И как бы закрепляем эту галочку вот к нашему полотну. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И опять в 5-ю петельку свободную. 1, 2, 3, 4, 5-я. Все, с этого момента будет повторяющийся раппорт. То есть будем вязать как бы вот такие вот арочки. Опять 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Столбик с 2 накидами в 5-ю свободную петельку. 1, 2, 3, 4, 5. Провязали. 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с 2 накидами в эту же петлю. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И опять в 5-ю петельку свободную. 1, 2, 3, 4, 5. Вот еще один такой же узор получился. Давайте еще разочек. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Столбик с 2 накидами. 2 накида сделали. В 5-ю петлю. 1, 2, 3, 4, 5-я. 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с 2 накидами в эту же петельку. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. В 5-ю петельку свободную. Столбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, готов очередной раппорт. Все, и таким образом делаем обвязку до конца края. Итак, смотрите, подошли к концу ряда. Вот мы провязали вот эту галочку. Делаем, как обычно, 3 воздушные петли. Подсоединяемся в 5-ю свободную. 1, 2, 3, 4, 5-я. Делаем 3 воздушные петли, как обычно. 1, 2, 3. Столбик с 2 накидами. Прямо вот в петельку, отмеченную маркером. Провязываем. Здесь делаем 2 воздушные петли. 1, 2. И опять столбик с 2 накидами в эту же петельку. Так, первый ряд готов. Далее делаем 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. Разворачиваемся. И сейчас будем вязать как бы в шахматном порядке. То есть вот эти галочки будем провязывать вот в эти вот соединения, которые, как мы когда подсоединялись вот к полотну. Вот сюда будем провязывать галочку, потом эту пропускаем вот сюда и так далее. Сейчас провязываем сразу же галочку, делаем 2 накида, провязываем вот сюда, прям в эту петельку, прям в нее заводим крючок. Провязываем первый столбик с 2 накидами. Как обычно, 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И опять столбик с 2 накидами в эту же петельку. То есть провязываем вот эту нашу галочку. То есть провязываем абсолютно идентично, как предыдущий ряд, только в шахматном порядке. Опять 3 воздушные петли. И подсоединяемся вот прям в самую серединку вот этой галочки. Помните, мы здесь делали по 5 воздушных петель. Я, конечно же, не высчитываю каждый раз 1, 2 в 3-ю петельку, да, чтобы прям четко в нее. Я вот прям в середину, да, визуальную. То есть мы поддеваем не прямо под арочку, потому что петелька может скользить, она будет, возможно, некрасиво смотреться. А вот именно в 3-ю петельку из этих 5. Прям вот в арочку. Столбик без накида. Опять 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И вот опять вот сюда провязываем нашу галочку. Столбик с 2 накидами. Прям вот в эту петельку. 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с 2 накидами в эту же петлю. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И подсоединяемся в
самую серединку вот этой галочки, то есть в третью петельку из вот этих 5. Раз, два, три. Столбик без накида. Все, и таким образом делаем обвязку до конца ряда. Подошли к концу ряда, вот сюда последнюю галочку провязываем, как обычно. Далее после нее делаем 4 воздушные петли. Раз, два, три, 4. И столбиком без накида подсоединяемся вот сюда. Смотрите, раз, два, в третью петельку. Вот из вот этих 7 набранных. Помните, мы набирали в самом начале 7 воздушных петель. Столбик без накида. Сейчас делаем то же самое, опять в шахматном порядке. То есть повторяем первый ряд. Делаем 7 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Разворачиваем. И провязываем столбик с 2 накидами, 2 накида в вот прям вот самую вот эту первую петельку, самая как бы угловая. Откуда мы сейчас набирали воздушную вот эту цепочку. Через 2 петли, через 2, через 2. 3 воздушные петли. Раз, два, 3. И подсоединяемся в верхушку вот этой вот арочки. В третью петельку из 5. Опять 3 воздушные петли. Раз, два, 3. Галочку из столбика с 2 накидами провязываем вот сюда. 5 воздушных петель. Раз, два, 3, 4, 5. И сюда же столбик с 2 накидами. Вот в эту же петельку. 3 воздушные петли. И подсоединяемся прямо вот в верхушку этой галочки. Все. И таким образом вяжем до конца ряда. Подошли к концу ряда, вот в эту последнюю галочку провязываем, как обычно, столбик без накида. И провязываем 3 воздушные петли. Раз, два, 3. Столбик с 2 накидами. Смотрите, вот можно провязать в первую или вторую петельку вот изначально набранных 4. Посмотрите, какая лучше будет. В принципе, это не сильно важно. Первый столбик, 2 воздушные петли. И в эту же петельку еще один столбик с 2 накидами. Все, сеточку мы провязываем всегда только лишь из вот этих 3 рядов. Смотрите, если ее так расправить, получаются вот такие прикольные цветочки. Делаем 1 воздушную петельку, разворачиваемся. И сейчас этим рядом, который мы сейчас будем провязывать просто столбики без накида. Этим рядом нам нужно просто лишь выровнять вот этот край, чтобы потом начать опять вывязывать полосу из обычных столбиков с 1 накидом. Смотрите, что мы делаем. Тут нужно будет считать после каждого ряда количество петель, чтобы они совпадали, чтобы все эти ряды получались ровные, красивые. Смотрите, в самую первую вот эту арочку провязываем, ныряем прямо под нее. Столбик без накида. Провязываем только столбики без накида. Эту петельку первую обязательно отмечаем. Далее в следующую арочку провязываем 3 столбика без накида. Прям вот под арку. Первый, второй, третий. Вот сюда, вот как бы в это соединение всегда провязываем 1 столбик без накида, вот прям вот сюда в петельку. Далее до такого же соединения, то есть вот оно, вот в эти арочки, раз, два, 3 арочки всегда провязываем по 3 столбика без накида. Смотрите, вот под арку первый, под арочку второй, третий. Далее следующая арка, первый столбик, под арку второй и третий. И следующая арочка, первый столбик, второй и третий. Вот опять подошли к вот этому соединению. Вот сюда, в эту петельку, провязываем столбик без накида 1. Опять до вот этого соединения, вот оно, вот в эти 3 арочки, первая, вторая, третья, всегда провязываем по 3 столбика без накида. Итак, подходим к концу ряда, и смотрите, такой момент. Сейчас вот это количество столбиков без накида, которые у вас получились, вот прям от самого начала, вот первую петельку, помните, мы отметили. Посчитайте, какое количество петель у вас получилось, вот практически до самого конца. Оно должно совпадать четко с количеством вот этих столбиков с 1 накидом в самом начале. Считаем 1, 2, 3, 4 и так далее. Вот, к примеру, у вас 250 вот этих столбиков с 1 накидом, прямо от самого начала и до конца. И точно такое же количество вот этих вот петелек, то есть столбиков без накида, которыми мы сейчас делали обвязку, должно быть точно таким же. То есть также 250. Ну, это я, к примеру, сказала, просто число. То есть самая первая петелька, отмеченная маркером, считаем. 1, 2, 3, 4 и так далее. И вот здесь в конце, если нужно, подгоняем.
То есть, если, к примеру, не хватает каких-то петелек, например, можно вот сюда, в самую последнюю арочку, провязать 4, к примеру, столбика без накида. И вот также нужное количество петель распределите вот в самую последнюю арочку. Все, то есть, вот, к примеру, самая последняя петля, вот четко до нее должно быть точно такое же количество петель, как вот и столбиков с одним накидом. То есть последний столбик без накида нам нужно провязать в 3-ю или 4-ю петельку вот из этих 7. Помните, мы делали в самом начале. Столбик без накида не до конца, через 2 петли на крючке делаем смену нити. Белую обрезаем. Смотрите, вот это количество петель каждый раз после сеточки нужно вам будет считать, то есть чтобы у нас оно всегда совпадало, чтобы было не больше и не меньше. Это нам нужно для того, чтобы у нас здесь по краю был красивый ровный край. Все, далее делаем 2 воздушные петли, 1, 2, и сейчас уже провязываем просто ряды столбиков с одним накидом. Сейчас будет все очень просто. Накид в также 3-ю петельку от крючка, как мы и провязывали вот эти ряды. Смотрите, 1, 2, 3, то есть 1 беленькая. Провязываем столбик с одним накидом. 1-ю петельку обязательно отмечаем. Все, и далее по вот этим провязанным только что столбикам, петелькам провязываем просто столбики с одним накидом в каждую петельку. Здесь уже считать ничего не нужно. Просто провязываем нужное количество рядов. То есть делаем такую ширину полосы, которую вы хотите. Когда провязали нужное количество рядов столбиков с одним накидом, в самую последнюю петельку продеваем крючок, провязываем только через 2 петли, и через 2 петли на крючке подсоединяем белую нить, опять набираем 7 воздушных петель и начинаем провязывать новый ряд с сеточкой. Итак, у меня получилась вот такая длинная деталька по ширине 25 сантиметров. И сколько рядов у меня получилось на данный момент? 1, 2, 3, 4 ряда с сеточкой, 1, 2, 3 ряда полноценных с столбиками с одним накидом, да, которые у нас по 4 ряда. И я остановилась на одном ряде столбиков с одним накидом. Все это обязательно примеряем периодически на себя, прикладываем, смотрим, здесь защипываем по бокам, примерно представляя, как это будет смотреться в готовой рубашке. То есть это все нужно каждый раз примерять обязательно, потому что вам никто не скажет, какое количество рядов нужно точно связать именно для вас. То есть, возможно, вы хотите прям супер оверсайз. В таком случае мне бы нужно было провязать еще какое-то количество рядов. Смотрите, еще такой момент. Здесь вы останавливаетесь, в принципе, абсолютно на любом ряде. Желательно, конечно, чтобы это был сколько-то рядов, 1, 2, 3, вот с этих плотных столбиков. Потому что, если вы остановитесь на вот этом, будет не очень удобно вывязывать последующие действия, которые мы сейчас будем делать. Далее, смотрите, такой момент. Сейчас для удобства найдите ровно серединку вашего прямоугольника, то есть отсчитайте прям от 1 петельки, которая отмечена маркером, она первая, прям дойдите до середины, отметьте маркером. А можно сделать вот такую рубашечку, то есть если вы хотите, чтобы у вас перед и спинка были на одном уровне длина, я хочу сделать спинку чуть-чуть подлиннее, чем перед, поэтому я вот таким образом сдвигаю настолько, сколько я хочу, чтобы она была длиннее. Спинка. Далее, смотрите, моя серединка сдвинулась вот сюда чуть-чуть повыше. Сейчас я поставлю маркер на то место, где вот у меня получился сгиб вот этих моих деталек. И все, я продолжаю вязание. Вот здесь я ниточку не обрезала. То есть положите деталь так, чтобы у вас там, где закончилось вязание, это была спинка, потому что это будет намного удобнее. Вот сейчас продолжим вязать сюда вверх. Также я провязываю ряд столбиков с одним накидом до маркера. И еще такой момент, смотрите, вот мы сейчас провязали до нужного нам места, да, вот где мы отметили маркером, но нам нужно подобраться в такое место, чтобы попасть перпендикулярно ровно вот в эту галочку на вот этой сеточке предыдущего ряда. То есть вот у нас, видите, первая галочка, вот вторая. То есть нужно подобраться к ближайшей из них. У меня получилось, видите, ровно прям посередине. Поэтому, так как я хочу, чтобы у меня спинка была подлиннее, мне нужно подобраться к вот этой галочке. Смотрите, я провожу примерно перпендикуляр, и вот сюда мне нужно довязать еще столбики с одним накидом. Это нам нужно для того, чтобы когда мы начали вязать следующий ряд сеточки, чтобы у нас совпадал рисунок. То есть мы начнем рисунок вот именно отсюда, чтобы нам было легче. Потому что если вот мы остановимся там, где нам хочется, мы просто не сможем начать рисунок красиво нашей сетки. Так, смотрите. Перпендикуляр делаю, и мне нужно вот сюда. То есть провязываю 1, 2, 3, 4, еще 5 столбиков с накидом.
Смотрите, я провязала раз-два ряда столбиков с одним накидом. У меня полосы состоят из 4 рядов, поэтому я еще провязываю вот этих 2 укороченных ряда. То есть, как обычно, делаю 2 петли подъема, разворачиваю и вяжу в обратном направлении к низу. Просто столбики с одним накидом. Здесь, как обычно, 2 петли подъема, разворачиваемся, также провязываем 4 ряд столбиков с одним накидом и встретимся здесь. Смотрите, я довязала 4 ряда столбиков с одним накидом. Это моя нижняя часть спинки. Вот, довязала. Тут такая получается ступенечка. И сейчас делаем смену нити в самую последнюю петельку, отмеченную маркером, только через 2 петли. И через 2 петли на крючке продеваем новый цвет нити. И сейчас будем уже вывязывать привычный нам узор, сеточку. Делаем 7 петель подъема. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разворачиваем. Столбик с 2 накидами в эту же петельку. Вот самую первую зелененькую. То есть делаем прям все как обычно. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Провязываем столбик без накида в 5-ю петлю свободную. Первая свободная, 2, 3, 4, 5. 3 воздушные петли. Все, и таким образом провязываем до нижнего края. Когда довязываете первый ряд сеточки, ничего страшного, если у вас здесь получится не 5 петель, да, вот чтобы провязать в 5-ю, а, например, 4, потому что здесь же мы провели просто визуальный перпендикуляр и вот в примерную петельку начали вязать. Так что ничего страшного, смотрите, после вот последней арочки делаем, как обычно, 1, 2, 3 воздушные петли. И столбик с 2 накидами, смотрите, 1, 2, 3, у меня получится в 4-ю. Ничего страшного, это вообще ни на что не влияет. В следующем ряду это у нас все выровняется. Так, потом 2 воздушные петли, столбик с накидом в эту же петлю. Все, делаем петли подъема, вяжем следующие ряды и делаем все абсолютно то же самое, как мы вязали вот в этих рядах с сеточкой, и вяжем нужное количество рядов. Провязали очередной ряд с сеточкой, смотрите, вот так у нас получается. И смотрите, мы сейчас будем провязывать точно так же, как и здесь, а просто столбики без накида по краю. И сейчас считаем точно так же, как и вот здесь, когда мы вязали длинный прямоугольник. То есть посчитайте количество столбиков с одним накидом вот прям от самого края. И вот до сюда, до этого края, посчитайте количество, и такое же количество у вас должно получиться столбиков без накида. То есть делаем все абсолютно то же самое, что и ранее. Обязательно считаем петли. Итак, вот что у меня получилось. Смотрите, это моя передняя полочка, там спинка. Вот эта вот часть, которая у меня будет идти ровно посередине спинки. То есть вот здесь у меня вот эта часть будет огибать шею. Смотрите, провязывайте такое количество вот этих рядов, сколько нужно именно вам. А в среднем примерно на вот кардиганах такого плана я оставляю 10-15 сантиметров вот эту вот часть. Напомню, она нужна для того, чтобы у нас рубашка красиво сидела и не топорщилась. Например, если вы сделаете вот здесь очень маленькое расстояние, и когда вы примерите на себя, вы увидите, что вот эти вот части, вот эти передние полочки подтягиваются наверх, то есть не так хорошо облегает шею, как это нужно, поэтому здесь должно быть какое-то свободное пространство. Какое количество сантиметров оставлять, это все зависит от того, там, насколько у вас широкая шея, какая у вас пряжа и так далее. То есть много факторов, поэтому здесь нужно не просто вымерять, думать, сколько нужно оставить, а примерять каждый раз. Вот я связала, смотрите, какое количество. То есть, помните, я сперед пустила 1 ряд столбика с одним накидом. Вот он, потом я довязала вот эту полосу свою широкую, потом 2 полноценные полосы с сеточкой, 1 полосу полноценную с вот этими столбиками, и сейчас я закончила также 3 рядами столбиков с одним накидом, как и здесь полноценными. То есть сейчас я буду заканчивать 1 рядом вот этим полноценным, как и вот здесь. То есть должно быть все абсолютно зеркально. А смотрите, так как у нас есть как бы раппорт, да, вот этого нашего узора рубашки, то, к примеру, вот я связала вот такое количество рядов, полос, да, примерила на себя все-таки мне маловато. Вот эта вот часть тянет на себя наверх, некрасиво. Я не могла связать просто еще 1 полосу вот этой сеточки и остановиться, потому что мне нужно было остановиться на 3 рядах столбиков с одним накидом. Точно так же, как я и начала. Вот эту вот часть. Чуть-чуть, самую малость большеват вот этот вырез, но ничего страшного, у меня, в принципе, рубашка подразумевалась как оверсайз, она такая вся должна быть свободненькая, все нормально. Но в случае, если вам все-таки не очень нравится вот этот момент, который получился, распускаете. И смотрите, что можно было сделать. Например, в моем случае, можно было бы, смотрите, здесь привязать вместо 1 ряда, да, вот этого столбика с одним накидом, к примеру, 3 ряда. То есть у нас как бы здесь пошире была именно вот эта часть. Потом у меня, смотрите, началась бы вот эта часть ровно посерединке с
одного ряда столбиков с одним накидом. Потом я провязываю вот эти 3 ряда. И мне нужно провязать было бы еще один ряд вот этих столбиков с одним накидом. То есть у меня полоса была бы вот такая, поуже. В принципе, вот, скорее всего, она бы мне и подошла. Но мне сейчас на лень перевязывать, так что не хочу, оставлю так. Но вы поймите, что вот эту ширину вот этого места можно регулировать за счет того, что можно какое-то количество рядов перекинуть на передние полочки. Итак, смотрите, так как мне сейчас нужно будет довязать еще один, последний 4-й ряд столбиков с одним накидом, так как это у нас столбики с одним накидом, мне нужно сейчас вот в этом месте подсоединить нить и набрать воздушную цепочку как бы для передней полочки, чтобы мы потом продолжили вязать вот отсюда, вот у меня здесь закончилось вязание, продолжили вязать полноценный ряд столбиков с одним накидом. Сейчас подсоединяемся вот здесь, здесь ниточку не обрезаем. Какое количество петель нужно набрать на воздушную цепочку? Мы вспоминаем, сколько мы набирали петель на воздушную цепочку в самом начале. Далее считаем, сколько петель у нас получился вот этот отрезок, то есть считаем прям от самой первой петельки, которая отмечена маркером, до той, которая отмечена маркером на противоположном конце. И вот это количество, которое мы набирали в самом начале, вычитаем вот это количество, и такое количество петель мы и набираем. Подсоединяем крючок в то место, где у нас маркер, за обе стеночки, подсоединяем нить, закрепительная петелька и набираем наши недостающие петли. Вот набрали воздушную цепочку, то есть вы поняли, да? Как бы вот со спинки у нас сейчас будем вывязывать уже переднюю полочку. Смотрите, конечно же, желательно набирать вот эту воздушную цепочку в такой же плотности, как и самая первая воздушная цепочка, потому что, чтобы сейчас у нас передняя полочка, вот эта вторая, не стала меньше, либо наоборот больше за счет того, что вот вы чуть-чуть поменяли свою плотность вязания, поэтому следите за этим. Смотрите, здесь можно, в принципе, можно вот прям еще одну петельку сделать, чтобы ее потом закрепить. Можно здесь обрезать ниточку, хвостик вытаскиваем, вот так его чуть подтянем. Все, и возвращаемся к тому месту, где мы сейчас закончили. Я сейчас в своем случае продолжаю провязывать последний ряд столбиков с одним накидом, то есть 4-й, делаю все как обычно. Итак, я довязала до воздушной цепочки, вот можно провязать в самую последнюю петельку, видимую на полотне как бы. Все, и сейчас продолжаем вязать по вот этой нашей цепочке, но, как обычно, за задние перемычки. Накид, и вот за заднюю, самую первую перемычку провязываем столбик с накидом. Здесь, конечно, надо было затянуть и закрепить вот этот хвостик, который мы подсоединили, видите, чтобы не образовалась большая петля. Можно просто завязать на узелочки и вот спрятать в столбиках. Далее опять накид, следующая перемычка от следующей петельки. Все, и таким образом обвязываем эту нашу воздушную цепочку до конца. Итак, смотрим, я обвязала всю вот эту воздушную цепочку. Смотрите, на данный момент возьмите и пересчитайте, чтобы вот количество получившихся столбиков было точно таким же, как и вот в самом начале. Просто чтобы не ошибиться и дальше вязать спокойно и не переживать, что вы что-то сделали не так. И смотрите, просто через 2 последние петельки в столбике с одним накидом подсоединяем нашу другую ниточку. Сейчас будем делать уже вот эту нашу сеточку. Все, и с этого момента делаем все абсолютно то же самое. То есть начинаем вывязывать сеточку, все последующие ряды. И провязываем абсолютно идентичное количество рядов, сколько мы провязали на первой полочке. Я закончила вязать свою деталь на 2 рядах столбиков с одним накидом. Точно так же, как и в самом начале, можно сделать закрепительную петельку. Ниточку обрезаем, хвостик вытаскиваем. Можно закрепить на изнанке. Что касается вот этих хвостиков, смотрите, можно их вот таким образом чуть-чуть подальше увести от края, чтобы здесь прям по краю не было этих узелков. И вот эти 2 хвостика просто соединить узелочком. Все, завязываем на несколько узелков и обрезаем. Итак, у меня готова полностью вот такая деталь. Именно вот так сейчас она лежит. Она очень большая получилась, не помещается полностью в кадр. То есть, смотрите, вот эта спинка, вот это 2 передние полочки. Вот здесь у нас будет шея. То есть, смотрите, вот он, нижний мой край. И смотрите, в принципе, можно уже с этого момента начать сшивать по боковым шовчикам. То есть, в принципе, можно делать без рукава эту рубашечку. Получится что-то типа вот этого топа. То есть, помните, когда у нас также было просто обычные прямоугольники по краям. И, в принципе, там классно рукава и так выглядит, можно, в принципе, их и не делать. Но я хочу сделать рукава, поэтому я сейчас примерила перед зеркалом, посмотрела, какой ширины хочу рукавчик примерно, вот отметила. И, то есть, смотрите, нам нужно провести прям четкий перпендикуляр вот здесь, это, то есть, наша плечико.
И вот этот отрезок отложите сюда. То есть вот это будет ширина моего рукава в развернутом виде. Делайте ширину рукава, которую вы хотите. Очень широкий, чтобы он был поуже, как вам больше нравится. То есть если вы вяжете, как и я, рукав, возьмите и начните ряд ровно над тем местом, где вот у нас вот эта галочка, да? Примерно так проведите перпендикуляр, и вот с этого места начинайте, потому что нам сейчас нужно будет продолжать вязать несколько рядов, опять же, по вашему желанию. Возможно, вы сейчас просто свяжете 2 ряда столбиков с одним накидом и на этом закончите. Возможно, вы захотите связать один ряд вот этой сеточки, потом продолжить еще вязать вот эти ряды столбиков с одним накидом. То есть, если вы будете провязывать ряды с сеточкой, проведите перпендикуляр именно с того места, где у вас заканчивается вот эта вот галочка, то есть самая ближайшая галочка, и вот с того места начинайте, то есть чтобы нам потом легче было начинать вот эту нашу рисунок нашей сетки. Все, я просто продеваю крючок в петельку за обе стеночки, продеваю нить, закрепительная петелька, 2 петли подъема, 1, 2, накид, и вот сразу же в следующую петлю столбик с накидом. Первую петельку обязательно отмечаем, чтобы ее не терять. Далее следующий столбик с накидом, все. И вяжем до следующего края, там, где у нас закончится рукав с противоположной стороны. Вот провязала нужную ширину рукава, делаю, как обычно, 2 петли подъема, разворачиваюсь и вяжу до следующего маркера. Довязали до конца ряда, делаем накид, провязываем последний столбик с накидом в последнюю петельку, отмеченную маркером. Не до конца, через 2 оставшиеся петельки продеваем новый цвет нити, если вам это требуется. А так, зеленый можно обрезать. Завязываем на узелочке и провязывайте, если хотите, новый ряд с сеточкой. Можно, в принципе, было и на этом остановиться. То есть делаем, как обычно, 7 петель подъема. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разворачиваем. В эту же петельку столбик с 2 накидами. Вот прям в первую. То есть делаем все то же самое, в принципе, ничего нового. 3 петли, подсоединяемся в 5-ю. Все, и так провязываем до конца. В конце также подгоняем вот эти петельки оставшиеся, ничего страшного, если у вас останется чуть больше 5 петель, либо наоборот поменьше, как я вам и говорила, просто можно подогнать. Смотрите, у меня осталось 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель, я, значит, в 6-ю провяжу, ничего страшного. Делаем 3 воздушные петли, как обычно, и столбик с 2 накидами вот прям в самую последнюю петельку. 2 петли и столбик с 2 накидами в эту же петлю. И далее делаем все то же самое, как мы делали вот здесь с сеточкой. Провязываем 3 ряда, опять потом провязываем, если нужно, ряды с просто столбиками с одним накидом, и все, на том месте заканчиваем. Вот такой рукав у меня получился в развернутом виде, он составляет 42 сантиметра. На противоположной стороне делаем все абсолютно то же самое. Например, чтобы было проще, здесь от низа, в какую петельку вы здесь подсоединились. И чтобы вот не ошибиться, подсоединиться в то же самое место. И здесь отсчитайте такое же количество петель и подсоединитесь в этом же месте. И провязываем все идентично. Смотрите, сейчас пока что у нас деталь полностью в развернутом виде, не сшита. Можно ее сейчас хорошенько прогладить. Пока что это удобно. Итак, у меня получилась вот такая большая деталь в развернутом виде. И сейчас уже можно начать сшивать по боковым шовчиком. Я хочу начать вот здесь с начала рукава, перейдем здесь в подмышку и по боковому шовчику вниз. Продеваем крючок вот в самый уголочек на одной детали, в самую угловую петлю, здесь на второй детальке, точнее с другой стороны, подсоединяем нить, закрепительная петля. И далее провязываем столбики без накида в видимые места, вот куда вам удобно продевать крючок. Продевайте в одной, с одной стороны, с другой вытаскиваем нить и столбик без накида. Вот эти столбики без накида не вяжите туго, чтобы у нас здесь края вот так не стягивались, чтобы вот в расслабленном положении они были не натянутые. Далее следующая петелька. Так, а потом подошли к вот этой сеточке. Тоже смотрите, вот куда лучше всего продевать крючок. Вот здесь по воздушным цепочкам вот этим также вот так поддеваем петельки. Все. И таким образом доходим вот до уголочка. И далее по боковому шовчику, здесь уже все очень легко, просто продеваем по вот этим видимым петелькам. Прям вот одну к другой. С одной стороны, со второй.
И вот так столбики без накида. Также их не натягиваем. Все, и провязываем так до конца. Но, в принципе, можно и не до самого конца сшивать, а здесь оставить по бокам разрез. Вот, скорее всего, я так и сделаю. Все, на этом месте я останавливаюсь. Можно сделать закрепительную петельку. И прячем ниточку в шве. Далее вяжем воротник. Сейчас вы надеваете рубашечку на себя и примерно визуально представляете, с каких опор должен у вас начаться воротничок. Чуть-чуть повыше, пониже. Ну, вот я примерно отметила место, где я хотела бы, чтобы он здесь у меня начинался. Все, и с этого момента начинаем вязать в петельку, отмеченную маркером. Продеваем крючок, закрепительную петлю. Все, и сейчас будем провязывать просто поворотными рядами самый обычный, грубо говоря, прямоугольник. Так, сделаем петлю подъема и в следующую петельку столбик без накида. Здесь пока что легко будет, прям по видимым петелькам. Провязываем столбики без накида. Так, первую петлю, которую мы сейчас провязали, обязательно отмечаем. Все, провязываем столбики без накида до вот этого места. Здесь по вот этой сетчатой части просто провязываем, опять же, куда получится. Продевайте крючок. Вот, можно, в принципе, в каждую петельку, чтобы у нас здесь это место не стягивалось. Но если у вас здесь, к примеру, прям так волночка идет, значит, наоборот, слишком много петель сделали. Делайте их чуть-чуть пореже, например, пропуская через одну. Вот я буду делать, провязываю прям вот в каждую петельку вот этих воздушных цепочек, которые вот мы делали в начале каждого ряда. Все, и сейчас провязываем вот здесь и до этого маркера. Довязала до противоположного края, делаем воздушную петлю подъема, разворачиваемся, вяжем поворотными рядами. И смотрите, в принципе, можно провязывать столбиками без накида, но я хочу провязывать воротничок с соединительными столбиками. Так, смотрите, со второй петельки от крючка, вот она первая закрутилась, вторая, провязываем можно за переднюю стеночку, только за переднюю, соединительный столбик. Первую петельку обязательно отмечаем. Следующая петелька также за переднюю стеночку, соединительный столбик. Все, и вот таким образом провязываем до следующего маркера. Подошли к маркеру, в него провязываем также соединительный столбик. Делаем петлю подъема, разворачиваем. Вяжем в обратном направлении все то же самое. Со второй петельки от крючка, вот она первая, вторая. Также, в принципе, можно за переднюю стеночку провязывать соединительные столбики. Первую отмечаем. Далее следующая петелька, соединительный столбик, все. И таким образом провязываем нужное количество рядов. Примеряйте каждый раз все это на себя. Смотрите, какой ширины воротничок вы хотели бы. И такой совет, когда вот мы провязываем последнюю петельку, именно последние петли провязывайте за всю косичку, потому что так будет край намного красивее, нежели мы бы провязывали только лишь за одну петельку, как вот здесь по всему краю. То есть вот так провязали соединительный столбик прям за полную косичку и продолжаем вязать. У меня получился вот такой воротничок, очень здорово смотрится именно соединительными столбиками. Смотрите, всего я провязала 30 рядов. Здесь в самом конце я провязала самую последнюю петлю. Можно сделать закрепительную петельку, прям потуже затянем, ниточку обрезаем, вытаскиваем и очень аккуратно заправляем на изнанке. То есть если вот так у нас будет отворачиваться в эту сторону воротничок, то вот прячем куда-нибудь в косички на изнанку. Далее следующий этап, который вы при желании можете пропустить, его в принципе можно и не делать. Это зависит от того, хотите вы вот такой, грубо говоря, давайте назовем это лацкан, чтобы был у вас или нет. То есть смотрите, сейчас я провязала вот эту часть, вот здесь у меня еще не провязана. То есть нам нужно провязать какое-то количество рядов, чтобы у нас получился вот такой выступ, который потом во время носки будет вот так красиво отгибаться и вот неплохо выглядит. То есть смотрите, количество вот этих рядов на вот эту ступеньку вы также выбираете сами. Смотрите, каждый раз примеряйте все это перед зеркалом. То есть смотрите, принцип точно такой же, как мы подсоединяли наши рукава. Нам нужно начинать снизу, да, продолжать вязание. То есть смотрите, у меня здесь один ряд столбиков с одним накидом. Я провязываю еще 3 ряда для того, чтобы мне добрать до нужной ширины моих основных полос. Я начинаю вот отсюда снизу, подсоединяюсь, вяжу. И точно так же, как и на рукаве, помните, я вам говорила, что нам нужно остановиться максимально близко к воротничку, да, к вот этому месту, но там
где у нас начинается вот эта галочка, вот это, либо это, то есть самое ближайшее, для того, чтобы мы потом смогли продолжить вязание следующей полосы вот этой вот сеточки. Подсоединяюсь вот прям в самую угловую петельку, продеваю нить, закрепительная петля, 2 петли подъема на следующий ряд, как обычно, 1, 2. Делаем накид и сразу же в первую свободную петельку провязываем столбик с накидом. Первую петлю всегда отмечаем, далее опять столбик с накидом, все, и таким образом провязываем до того места, где у нас галочка самая ближайшая, провязываем нужное количество рядов, потом ряд сеточки и ряд с одним столбиком, с одним накидом. Вот это количество рядов на лацкане будет абсолютно у каждого свое, потому что это зависит от ширины вашей рубашки, от размера вашей одежды, от того, помните, когда вот мы остановились здесь вязать вот эту полочку, я лично остановилась вязать на одном ряде столбика с одним накидом, у вас, возможно, это другой будет ряд, поэтому все абсолютно индивидуально, просто примеряйте каждый раз на себя, смотрите, вот так отгибайте, нравится ли вам, как это все смотрится, все, и такое количество рядов вяжите. Также и заканчивать вы не обязательно должны именно, как я, на одном ряде столбиков с одним накидом. Возможно, у вас здесь будет широкая полоса. Главное, не заканчивайте на вот этом ряде с сеточкой, потому что он здесь просто никак не будет закреплен, это будет некрасиво, он просто не будет держать форму. Я остановила вязание здесь, ниточку не обрезаю. Сейчас возвращаемся сюда наверх, подсоединяем нить вот сюда прям в самый уголочек, просто чтобы вот обработать вот этот край, вот в самую угловую петлю. Подсоединяем нить, закрепительная петелька и просто столбиками без накида. Точно так же, вот как помните, мы здесь делали, когда делали обвязку, первый ряд на воротничке. Просто в какие петельки получится, в такие продевайте крючок. Так, сюда подходим. Далее вот по сеточке. В принципе, здесь можно провязывать, наверное, в принципе, в каждую петлю. Вот этих воздушных цепочек, которые мы делали по краю. Вот подошли к самому воротничку, можно здесь нить обрезать, сделать закрепительную петельку. Все, и закрепляем на изнанке. Далее на вот этом месте, которое мы только что провязали, нужно провязать такой небольшой выступ для наших пуговичек. Примеряйте все это перед зеркалом, примерно представляете, с какого места должна начинаться вот эта ступенька. Я примерно поняла, что примерно чуть выше середины вот этого отрезка. Все, я сейчас вот эту ниточку, которую я не обрезала, просто продолжаю провязывать до этого места ряд столбиков с одним накидом. Провязала, сейчас делаем 2 петли подъема и провязываем еще один ряд столбиков с накидом. Довязала ряд до конца, здесь ниточку обрезаем и закрепляем. Итак, один выступ готов, сюда мы попозже пришьем вот такие пуговички, они у меня кокосовые, такие прикольные, классно сюда подходят. Сейчас на обратной стороне делаем точно такой же выступ, с точно таким же количеством петель с нижнего края отмеряем, только с отверстиями. Если у вас закончилось вязание не здесь снизу, а сверху, то здесь просто подсоединяем ниточку в самую угловую петлю, закрепительная петелька, 2 петли подъема и провязываем столько столбиков с одним накидом до того места, где вы хотите, чтобы началось первое отверстие для пуговички. Далее делаем одну воздушную петлю и провязываем столбик с накидом через одну свободную петельку, то есть вот одна первая свободная во вторую, то есть делаем отверстие. Все, готово. Далее провязываем опять нужное количество столбиков. И опять делаем воздушную петельку, столбик с накидом через одну свободную петлю. Все, и таким образом провязываем нужное количество отверстий. 2 воздушные петли, разворачиваемся, провязываем до вот этого места, как обычно, с 3 петельки, столбики с накидом. Когда подходим вот к этому окошку, ничего не меняем, все так же провязываем вот прям в каждую петельку вот здесь по краю. То есть этот ряд мы уже делаем без отверстий. Далее пришиваем пуговички, и все, у нас, в принципе, все готово. А смотрите, если у вас, к примеру, большие пуговицы, большого диаметра, здесь мы пропускаем не одну петельку, да, воздушную делаем, как я, а 2 можно, соответственно, и здесь пропускаем 2 петли по краю, вяжем в третью. Все, и тогда у вас получится отверстие побольше. При желании вот эти уголочки можно закрепить одним стежком, чтобы они вот так не падали, не заворачивались. В ширину рубашка получилась 70 сантиметров.
Если вы боитесь вязать общую деталь, единую, да, вот которую вязала я, а если вы боитесь ошибиться в ширине вашей рубашечки, там, в количестве рядов провязанных, потому что если вы ошибетесь, то вам придется распускать очень много, а делайте проще. Вы просто сначала вяжете прямоугольник, спинку, потом вяжете одну полочку, вторую, обязательно здесь делайте расстояние, то есть мы же вяжем вот так, да, по как бы вертикали, поэтому очень легко будет подгонять, никакой сложности не будет. Потом просто сшиваете здесь по плечикам, когда у вас уже будет сшито, точно так же, как и в моем случае, просто подсоединяйте в нужном месте и вяжите вот от одного места рукава до предыдущего, и также сшивайте единым шовчиком здесь снизу и до конца рукава. Наша рубашечка полностью готова. Всем спасибо за просмотр, всем пока!